Оборудование, которое предоставляют профессиональные охранные компании, это, друзья, не только железо, но и мозг, технологии, которые отличают, ну, например, вора от кошки. И вам не придется разбираться с этим вопросом самостоятельно всякий раз. Все сделают за вас. Мы определим нужное местоположение каждого датчика, мы их установим и вас научим ими пользоваться. А подписка, ну это вот услуги, которые вы получаете, и если что-то случится, на мой взгляд, друзья, это лучшее решение для защиты дома. Особенно актуально для тревожных людей. И это вот не тренд, а такая смена парадигмы.